Добрый день. Добрый день, уважаемые коллеги. Если нас хорошо слышно, видно, пожалуйста, просим вас это отметить, чтобы мы увидели плюсиками или там, как вам удобно, в нашем чате. Спасибо большое. Сегодня с вами Центр психолого-педагогического сопровождения специального инклюзивного образования интернатных учреждений Института развития образования Республики Коми. Я, заведующий центром Наталья Александровна Савенко, и наш методист Твердова Марина Владимировна. В декабре в адрес института поступили методические рекомендации от Министерства просвещения Российской Федерации об организации обучения на дому обучающихся с ограниченными возможностями здоровья и с инвалидностью. Сегодня мы с Мариной Владимировной вас немножечко ознакомим с данным материалом, немножечко о нем поговорим вкратце и подскажем, где можно взять этот материал, скачать его, чтобы использовать в дальнейшем в работе, с дополнительными материалами, которые были присланы, опять же таки, Министерством просвещения Российской Федерации для того, чтобы вы могли благополучно работать с такой категорией детей. Сразу хочу сказать, что, уважаемые коллеги, работающие в любой образовательной организации, детки с УВЗ, детки с инвалидностью поступали и будут поступать в образовательные организации любого вида, в том числе и общеобразовательные, так как это определено законом об образовании Российской Федерации. Родитель вправе выбрать ту образовательную организацию, в которой он считает комфортным обучаться своему ребенку. Понятное дело, что в любом случае, прежде чем обратиться в какую-либо образовательную организацию, родитель с ребеночком как таковым должен пройти психолого-медико-педагогический консилиум у себя в городе, у себя в районе, либо приехать в центральное ПМПК Республики Коми, который находится на Пушкина 89, для того, чтобы ребенку определили образовательный маршрут и ту программу образования, по которой он может обучаться. Далее будет уже стоять вопрос, стоит ли ребенку идти в общеобразовательную организацию и обучаться непосредственно в классе в условиях инклюзии, либо это будет создан специализированный класс, либо это будет специализированная школа, где действительно ребенку будет комфортно, именно с тем диагнозом, с которым он сейчас есть, где есть множество специалистов и будет осуществлен индивидуальный подход к конкретному заболеванию, к конкретному ребенку. Либо это будет образование на дому, то, о чем мы сейчас с вами немножечко поговорим. Опять же таки с заявления именно родителя. Ваша задача как педагогов, естественно, донести до родителей, что у него есть такое право, что они могут осуществлять образование такого ребенка дома при образовательной организации. Ну и далее мы немножечко поговорим с вами о именно тех методических рекомендациях, которые к нам пришли, которыми вы можете руководствоваться в своей работе. Итак, методические рекомендации разъясняют порядок обеспечения организацией, то есть образовательной организации, которая осуществляет образовательную деятельность, прав на образование учащихся с ОВЗ или инвалидностью по адаптированным основным общеобразовательным программам основного образования, среднего и так далее, а также для обучающихся по адаптированным программам с умственной отсталостью и тех обучающихся, которые нуждаются в длительном лечении или обучении на дому по состоянию здоровья. Понятно, что есть дети, которые могут посещать общеобразовательные организации, и для них график обучения именно в рамках общеобразовательной организации будет нормативным. Есть дети, для которых нужен все-таки специфический режим дня, какие-то определенные условия,
в связи с чем ребенок может обучаться на дому. Это может быть длительная продолжительная болезнь или специфика вообще заболевания ребенка с ОВЗ, инвалидностью, ну и так далее. То есть в любом случае подход всегда только индивидуальный, к каждому конкретному случаю. Организация обучения обучающихся на дому регламентируется следующими нормативными актами. Но первое, о чем я вам уже и сказала, это все-таки федеральный закон об образовании в Российской Федерации, закон об основных гарантиях прав ребенка в Российской Федерации, приказ Министерства здравоохранения Российской Федерации от 2016 года номер 436 и постановление главного санитарного врача Российской Федерации от 28 сентября 2020 года. Также постановление главного санитарного врача от 28 января 2021 года, гигиенические нормативы и требования, приказ Минпросвещения Российской Федерации от 22 марта 2021 года, приказ Министерства просвещения от 23 августа 2017 года и распоряжение Министерства просвещения Российской Федерации от 9 сентября 2019 года. Все эти документы помогают регламентировать обучение на дому детей с ОВЗ, детей с инвалидностью. Методические рекомендации об организации обучения на дому детей, находящихся на длительном лечении, которые не могут посещать по состоянию здоровья образовательные организации, утверждены заместителем министра просвещения Российской Федерации Татьяной Юрьевной Синюгиной от 14 октября 2019 года и первым заместителем министра здравоохранения Российской Федерации 2019 года 17 октября. То есть достаточно большое количество документов, которые регламентируют обучение детей на дому различных категорий. Участниками правовых отношений при организации такого обучения являются как сами учащиеся, так и их родители, законные представители, и педагогические работники, которые участвуют в обучении конкретного обучающегося. Нужно не забывать о том, что вы, как педагог, являетесь не только просто педагогическим работником, который осуществляет образовательную деятельность, вы являетесь участником правовых отношений в скопе с родителями и учащимися. То есть нужно не забывать, что любой образовательный маршрут строится совместно с родителями, законными представителями, несмотря ни на какие условия. То есть если вы создаете адаптированную общеобразовательную программу или программу для ребенка, находящегося на длительном лечении, или любую другую программу для обучения ребенка на дому, в любом случае вы должны ее делать совместно с рекомендациями ПМПК и совместно с родителями. В одно, как говорится, лицо такие программы не создаются. Нужно понимать возможности ребенка, условия, в которых он находится, и только лишь в такой ситуации мы можем создать ту программу, тот индивидуальный маршрут, по которому ребенок получит достойное, хорошее образование на тот уровень, на который он может его получить. Задачи организации на дому создаются, естественно, в создании специальных условий для успешного освоения любой программы. Неважно, это адаптированная или общеобразовательная программа, созданию специальных условий для реализации программ воспитания, потому что это сейчас основополагающий документ в любой образовательной организации, и создание специальных условий для социализации учащихся. Понятно, что социализация любого ребенка не может быть без общества, без общения. Поэтому даже если ребенок у вас обучается на дому, даже если ребенок у вас получает образование по адаптированной программе дома, в домашних условиях, нужно понимать, что такого ребенка необходимо привлекать для каких-то мероприятий в школе, когда он может выходить в социум и общаться со своими сверстниками. Давайте рассмотрим непосредственно организацию образовательного процесса. Учащиеся принимаются на обучение на дому по адаптированной основной общеобразовательной программе только согласия их родителей.
либо законного представителя, подав на имя руководителя образовательной организации заявление об организации обучения их ребенка на дому по рекомендованной ПМПК программе на период, который рекомендован в заключении медицинской организации, да, то есть медицинской справки. Медицинская справка, да, выданная медицинской организацией с показанием о необходимости организации образовательного процесса на дому может быть выдана на любой период, но не более одного учебного года. Давайте рассмотрим, какие же необходимые документы предоставить родителю в образовательную организацию для организации обучения на дому. Первое, это, конечно же, заявление родителей, да, об организации обучения на дому по адаптированной основной общеобразовательной программе. Далее необходимо предоставить заключение медицинской организации, то бишь медицинскую справку, да, с рекомендацией обучения по основным общеобразовательным программам на дому, обязательно с указанием периода такого обучения, и заключение ПМПК, да, где прописана образовательная программа, какие необходимо создать условия, какие потребности есть у этого ребенка и так далее. Да, Марина Владимировна, еще хочу немножечко добавить, да, потому что в связи с выездами по, значит, нашей республике в муниципалитеты очень часто сталкиваемся с тем, что не всегда понимают, для чего нужна психолого-медико-педагогическая комиссия и их заключение для того, чтобы ребенок мог обучаться. У всех сразу возникает ситуация такая, что люди недопонимают, что ПМПК выдает заключение не только для детей с ОВЗ, детей с инвалидностью. Допустим, если вот нужно, допустим, коррекционную школу и все. Нет. ПМПК выдает достаточно огромное количество рекомендаций и программ по обучению абсолютно разных детей с любыми заболеваниями. Это может быть любое заболевание, которое долго длится, допустим, сломал ногу, долго находится на лечении, вы не можете с ребенком посещать, а программу он должен осваивать. В такой ситуации, конечно, тоже можно обратиться в психолого-медико-педагогическую комиссию, которые просто дадут рекомендации, каким образом можно организовать для такого ребенка обучение на дому. То есть у него будет, опять же таки, адаптированная программа, то есть та программа, по которой он обучается, но она будет под него сделана, потому что ребенок не может заниматься, допустим, физкультурой. Поэтому вот здесь вот это вот направление будет немножко сменено. И в таком случае, естественно, будет и называться адаптированная программа. Очень многие путают, что если программа адаптированная, значит все, ребенок все, никакой умственно отсталый и так далее. Абсолютно нет, дорогие мои педагоги и дорогие мои родители, если вы нас слышите. Если у ребенка немножечко проблемы с речью, и он, допустим, сильно заикается, но он интеллектуально сохранен, он абсолютно здоров, да, в таком вот физическом состоянии, то здесь тоже может быть выдано заключение психолого-медико-педагогической комиссии, когда какой-то период, пока ребенок не восстановится с точки зрения неврологии, да, потому что все-таки заикание – это неврологическое заболевание, и ребеночек может дома заниматься по адаптированной программе на дому. Это не говорит, что ребенок там плохо или еще что-то. То есть, пожалуйста, вот это для себя поймите и разъясните родителям, что ПМПК – это не всегда умственная отсталость, что ПМПК – это в помощь родителю, в помощь ребенку и, самое главное, в помощь вам, педагогам. Далее. Как только родители написали заявление и предоставили пакет необходимых документов, в образовательной организации издается приказ об организации обучения учащегося на дому. И между организацией и родителями, законными представителями, заключается договор об оказании образовательных услуг, да, в котором указывается обязательно срок его действия, да, а срок у нас прописан в заключении медицинской организации. Еще раз повторюсь, он и не может превышать 1 учебный год. Как только родители предоставили весь полный пакет документов, организации необходимо в течение 3
и организовать обучение ребенка на дому. То есть, опять же, да, как небольшое дополнение, не стоит путать адаптированную программу, которую вы создаете на уровне образовательной организации для ребенка, посещающего образовательную организацию, и программу для ребенка, который обучается на дому. Они имеют разный срок действия. Если программа адаптированная, которая создается для ребенка, посещающего образовательную организацию, может быть выдана на всю ступень обучения, то есть с 1 по 4 класс, и внутри пролонгироваться, уменьшаться, увеличиваться или сниматься, то это другой разговор. То здесь, правильно Марина Владимировна отметила, что здесь только на основании медицинского заключения и только на год. В этом заключается огромная разница. Не стоит забывать об этом и обязательно учитывать эту ситуацию, потому что если ребенок у вас на дому обучается, допустим, не 1 год, то тогда в таком случае нужно получать справку от медицинского учреждения, заключение медицинской организации ежегодно. Далее, для пролонгации организации обучения на дому ежегодно на начало очередного учебного года родитель представляет письменное заявление и непосредственно предоставляет заключение медицинской организации, то бишь медицинскую справку с рекомендацией обучения по основным общеобразовательным программам на дому, обязательно с указанием периода такого обучения. Если медицинское заключение выдано менее чем на 1 учебный год, то для его пролонгации предоставляется новое заключение с указанием периода. Опять же, Если родители не предоставили пролонгированное заключение медицинской организации, медицинской справки, обучение учащегося организации организовывается уже в составе класса, в контингент которого он зачислен. Также возможно досрочное прекращение обучения учащегося на дому, опять же, по инициативе родителя, законного представителя учащегося, опять же, обязательно на основании письменного заявления. Да, то есть это говорит о том, что если вы посчитали, что ребенку уже не нужно домашнее обучение, а у него прописано на год, то, в принципе, без согласия родителей, без заявления вы сделать ничего не сможете, дорогие педагоги. А вот если родители посчитали, что их ребенок уже может посещать образовательную организацию и вполне справляться с той программой образовательной, которую предоставляет образовательная организация, то он опять же таки пишет заявление на имя директора в школу или там в любую другую организацию, где он обучается, и при всем при этом ребенок тогда попадает в класс. Если такого нету, то ребенок обучается на дому вплоть до той даты, по которой действует заключение медицинской организации. Да, все правильно. Организация, обучающаяся на дому, осуществляется педагогическими работниками той организации, к которой прикреплен ребенок, или несколькими организациями посредством сетевой формы реализации образовательных программ. То есть, если ребенку в данный период необходим логопед, дефектолог, психолог, то директор, руководитель организации, к которой прикреплен ребенок для образования, для осуществления образовательной деятельности, имеет право на основе сетевого взаимодействия попросить помощи у соседней организации, в которой есть такие специалисты. Либо если возникает ситуация, что у вас нехватка, там, допустим, педагогов по математике, педагогов там, по русскому языку, то в такой ситуации, конечно же, форма сетевого взаимодействия, она никуда не уходит, она реализуется на основе обычных составляющих договорных отношений между двумя организациями. То есть здесь каких-то проблем возникать не должно. Содержание образования и условия организации обучения и воспитания на дому определяется той адаптированной программой, которую индивидуально под данного ребенка была создана, которая пишется в виде индивидуального плана или специальной индивидуальной программы развития.
Опять же, нужно понимать, что здесь может быть как общая образовательная программа для ребенка, который, как я уже приводила пример, допустим, ребенок абсолютно сохранный, да, для него не нужно ничего нового такого вводить. Либо если это ребенок с какими-то ментальными нарушениями или это ребенок с какими-то проблемами в развитии, то здесь уже вариант АОП выходит на первую, как бы, во главу угла, да. Либо если это ребенок действительно инвалид и медицинская организация как бы помогает в составлении специального индивидуального программы реабилитации, то здесь уже учитывается и это тоже. То есть в любом случае каждый раз план он индивидуальный под каждого ученика, который находится на надомном обучении. Для обучения на дому организации разрабатывается индивидуальный план, разрабатывается образовательной организацией. То есть разработка индивидуальных планов, адаптированных программ является приоритетной для организации, в которой обучается ребенок. То есть, если ребенок пришел в школу, допустим, номер 15, то школа номер 15 только она имеет приоритетное право для разработки специальной адаптированной программы или индивидуального маршрута обучения конкретного ребенка, который был к ним прикреплен. Никто другой с вас ничего требовать не может, потому что к вам пришли, вы знаете, как работать с этим ребенком, вы разговаривали с родителями, и при взаимодействии с родителями вы разрабатываете эту программу и это обучение. Естественно, туда входит как календарный график, когда, по каким дням, в какое время к вам будет приходить тот или иной педагог, как вы эту программу будете, и также индивидуальное расписание занятий. Если ребенку нужно пролонгировано, то обязательно это нужно учитывать. То есть с какими-то перерывами, увеличивать какие-то моменты для того, чтобы ребенок побольше времени уделил, допустим, рассматриванию, или прочтению, или рисованию, или ему нужно на обдумывание больше времени. То есть вот здесь, конечно же, вы учитываете уже в индивидуальном расписании занятий и в самой программе. Ну, индивидуальный учебный план СИПР разрабатывается консилиумом организации, то есть мы уже неоднократно говорили о том, что в любой образовательной организации, если это образовательная организация, то есть это школа, это детский сад, это школа, детский сад, это СПО, это любая образовательная организация, то на базе абсолютно любой образовательной организации должен быть создан психолого-педагогический консилиум. То есть внутренний консилиум, который имеет право для разработки такой программы совместно с педагогами, которые будут вести этого ребенка в образовательном процессе. Это одно. Следующий индивидуальный план должен содержать и часы, отведенные на образовательные занятия, и на обучение с использованием дистанционных и электронных ресурсов, организация формы обучения и самоподготовку обучающихся. То есть в этой программе, если у вас ребенок обучается дома, а не в классе, вы должны предусмотреть абсолютно все формы образования. Какие-то программы должны быть внесены на электронное, то есть на дистанционное обучение, когда ребенок может, допустим, выполнять какие-то задания и высылать педагогу. Либо это будет по виду Skype, да, как вот общение, там, или в Zoom, как у нас педагоги уже умеют и знают работать. Но ни в коем случае это не должно переводиться только в электронную форму. Живого общения никто не отменял, и это должен быть наибольший процент. В индивидуальном плане обязательно прописывается перечень учебных предметов и коррекционных курсов. То есть если ребенку требуется коррекционная работа, то она обязательно должна быть прописана в индивидуальном маршруте обучения ребенка. Индивидуальный план согласовывается с родителями в обязательном порядке, потому что и адаптированная программа, и индивидуальный учебный план, который вы разрабатываете, вы обязательно разрабатываете в рамках консилиума с приглашением родителей и с учетом рекомендаций ПМПК. То есть, основываясь на ПМПК, на то, что вам ПМПК прописала для конкретного ребенка, вы разрабатываете программу, но вы обязательно советуетесь с родителем, потому что никто другой, как родитель, не знает своего ребенка лучше.
как ему комфортно, сколько времени он может выдержать ту или иную позу, да, насколько долго он может удерживать там руку или еще что-то в таком положении, долго ли он может проговаривать, насколько ему комфортно сидеть или лежать или стоять. То есть вот эти все вещи нужно обязательно учитывать с родителем, обязательно обговаривать. И только лишь после этого вы выдаете родителю для прочтения вот ту программу, тот индивидуальный план, который он обязан подписать. Только после этого эта программа или этот план утверждается руководителем той организации, к которой прикреплен ребенок и будет обучаться на дому. Расписание занятий входит в любую программу. Как я уже и говорила, согласовывается с родителями, подписывается руководителем и так далее. Освоение адаптированной программы, в том числе отдельных ее частей, всего объема учебного предмета, курса, там, дисциплин и так далее, а также текущей промежуточной аттестации должны быть определены в том учебном плане, в том индивидуальном маршруте или в той образовательной программе, которую вы пишете совместно со всеми для конкретного ребенка. Естественно, там прописываются и итоги промежуточной аттестации, и итоговые, если это класс, который предполагает итоговую аттестацию. Далее. Персональные данные учащихся на дому. Данные об их успеваемости, а также при переводе ребенка из класса в класс, из школы в школу вносятся в электронный журнал. То есть нужно не забывать, что это точно такой же полноценный ученик образовательного процесса, только находящийся вот в данный момент на удаленном расстоянии. Еще очень важный момент, что в связи с тем, что сейчас, в настоящее время, у нас огромные возможности электронного образования. Если есть у вас возможность подключения ребенка к живому уроку, то есть когда класс находится на обучении, да, на изучении какого-то предмета, и есть возможность в это время подключиться ребенку, находящемуся на надомном обучении, как раз-таки к данному уроку, то, в принципе, я так думаю, что это будет как бы таким первым шагом к его социализации, что он будет себя чувствовать все-таки в коллективе, а не оторванным и не выброшенным из общества и общественной жизни. Далее. Контроль за освоением, естественно, осуществляет классный руководитель, к которому прикреплен ребенок классу. Да? За реализацией индивидуального плана, естественно, заместители руководителя организации, то есть они отслеживают, насколько качественно проходит обучение, всю ли программу ребенок усваивает, в каком объеме он ее усваивает и так далее. По социализации обучающегося, по воспитательной деятельности осуществляет, естественно, классный руководитель, в контингенте которого состоит учащийся. Уважаемые коллеги, нужно не забывать о том, что те дети, которые обучаются у нас на домашнем обучении, а не только дети ОВЗ, дети с инвалидностью, но и дети, которые часто болеют или находятся на длительном лечении, или дети, которые очень часто бывает ситуация, когда ребенок действительно очень занят спортом, и это приоритетно у него, да, и он находится при этом на надомном обучении, то здесь, конечно же, я вас прекрасно понимаю, вы хотите дать свою программу, чтобы ребенок ее усвоил, чтобы он ее хорошо знал, чтобы у него была хорошая успеваемость, но уважайте их понимание и их возможность. То есть не каждый ребенок с ОВЗ, ребенок с инвалидностью может прыгнуть выше своей головы. И если он в данной ситуации, учась в 5 классе, умеет только читать с пониманием 2-3 предложений прочитанных, то вот в принципе адаптированная программа для этого и создается, что ребенок, допустим, в определенный момент он должен усвоить только вот этот кусок и знать и уметь только вот это. И это и будет заключаться его обучение. Поэтому не нужно как бы спешить, торопиться и на что-то там вперед бежать. Далее, как я уже и говорила, для социализации и воспитательной какой-то работы все-таки стоит привлекать таких деток для общеклассных каких-то мероприятий, волонтерскую деятельность, там, для изготовления тех же кормушек там, совместных, я не знаю, там, выхода куда-то в театр, там, на какие-то мероприятия. То есть, да, на любую совместную деятельность, когда ребеночек может с вами вместе поучаствовать. Я думаю, что это и вам полезно будет, и деткам полезно, и тому ребеночку, который находится на обучении на дому.
Государственная итоговая аттестация, естественно, проводится у таких детей, но опять же с учетом того заболевания или той нозологической группы, которая у ребенка есть. И опять же таки заключение ПМПК, которые выписывают, что, как, зачем и почему данному ребенку, конкретному ребенку необходимо именно сейчас и здесь. Итоговая аттестация, как мы уже и говорили, что именно для детей с ОВЗ это пишутся отдельные письма, специальные документы, которые направляются в управление образования и так далее. Там уже дальше они постепенно уходят куда необходимо. И для таких детей конкретно приходят специализированные уже аттестационные работы для конкретных детей, то есть для конкретной группы детей или ребенка, который у вас обучается. Итоговая аттестация на основе результатов текущих аттестаций последнего года обучения и промежуточных аттестаций за последние 3 года составляется для таких детей, то есть с пониманием того, насколько они могут на данный момент, что они могут и что для этого нужно. Нужно пролонгировать им время для того, чтобы они смогли, то есть больший период временной дать, да, для написания, допустим, математического какого-то задания или там для написания какого-то там сочинения, если это можно, то это нужно обязательно учитывать. Если ребенку предлагают, если ребенок действительно там с умственной отсталостью или там тяжелый какой-то ребенок, то здесь только списывание, никаких сочинений, конечно же, речи быть не может, и опять же с пролонгированным временем и так далее. То есть учитывается та индивидуальная специфика конкретного ребенка с конкретным заболеванием. И еще, да, Марина Владимировна, значит, дети, которые обучаются на дому, безусловно, получают некий документ. Если ребенок учился по специализированному направлению, да, то есть я не буду сейчас разводить и рассказывать, что к чему, зачем, почему. Я понимаю, что педагоги и руководители уже давным-давно об этом знают. Вот, что если ребенок с умственной отсталостью обучался по специализированной программе, понятно, что он получает только лишь свидетельство об окончании, значит, прохождения курса обучения, но при этом он имеет право получить впоследствии профессию, то есть поступить в специальные профессиональные образовательные организации для получения профессии. Если ребенок сдавал ОГЭ и ЕГЭ, в рамках которых ему было дозволено и позволено, то он получает, естественно, аттестат. То есть здесь не нужно путать разницу, как бы такую огромную, да, когда ребеночек либо просто пишет итоговые какие-то вещи и получает документы, либо когда ребеночек сдает экзамены, контрольные и так далее, и получает уже аттестат. То есть здесь немножко разные вещи. Да, все. Дальше, Марина. Давайте рассмотрим сейчас, какие все-таки выстраиваются взаимоотношения, да, между участниками образовательных отношений при организации обучения на дому. Да. То есть какие права и обязанности, да, возникают в связи с организацией такого обучения. Организация предоставляет учащимся на дому на время обучения бесплатно учебники, учебные пособия, художественную, справочную и другую литературу, да, которая имеется в библиотечном фонде образовательной организации. Далее, обеспечивает реализацию индивидуального учебного плана СИПР учащимся на дому, в том числе, как сказала Жанна Александровна, с применением электронного обучения и ДОТ, да, дистанционных образовательных технологий. Далее, обеспечивает реализацию индивидуального учебного плана учащимся на дому в части психолого-педагогического сопровождения, коррекции и развития, реализацию СИПР. Далее, создает условия учащимся на дому для их участия в различных предметных олимпиадах, смотрах, фестивалях художественного творчества, спортивных мероприятий, то есть во всех формах организации организованного досуга, да, и дополнительного образования. Осуществляет промежуточную аттестацию, да, и перевод учащихся на дому в следующий класс, а также при необходимости оказывает консультативную помощь родителям, да, по запросу. Да, если у родителей возникают какие-то вопросы, то извините, уважаемые коллеги, то, что он у вас обучается на дому, это не значит, что ребенок находится вне школы. Это такой же законный ученик в вашей образовательной организации, как любой другой, в которой
очно посещает вашу образовательную организацию. То есть ребенок должен быть обеспечен всем тем же и вовлечен во все те же мероприятия и до образования, какие у вас получают дети, которые ходят очно и посещают обучение непосредственно в самом классе. Что же должны сделать родители, да, для нормализации организации обучения на дому с ребенком? Родители обеспечивают, понятно, допуск педагогов, да, учащимся на занятия, создают условия для проведения учебных занятий, в том числе обязательно организовывают рабочее место, обеспечивают присутствие взрослого члена семьи, да, старше 18 лет, в момент непосредственно проведения учебных занятий на дому. Обязательно осуществляет контроль, да, за выполнением учащимся домашних заданий. Ну и в случае, если ребенок заболел, да, то есть своевременно в течение дня информирует педагога, да, или классного руководителя о необходимости отмены занятий, ну и возможности их возобновления. Далее, что же педагогические работники, да, какие задачи ставятся перед ними? Они организовывают учебный процесс в соответствии с календарным учебным графиком, календарно-тематическим планированием при обучении по СИПР, индивидуальным учебным планом, расписанием занятий. Своевременно заполняют электронный журнал, да, отражая в нем проведенные занятия, успеваемость. Своевременно заполняют табель учета рабочего времени, да, и по согласованию с родителями вовлекают учащихся воспитательные иные мероприятия, да, которые проводит образовательная организация. Итак, какие же документы регламентируют обучение на дому? Понятно, что это в первую очередь это, вот я бы сейчас поставила на первое место, это заключение психолога медико-педагогической комиссии, то есть любой родитель, понимая, что ребенку необходимо, да, получает заключение психолога медико-педагогической комиссии. После чего он приходит в образовательную организацию и предоставляет данный документ в образовательную организацию для того, чтобы для его ребенка был создан индивидуальный образовательный маршрут или разработана АОП. К заключению по МПК обязательно прилагается, как Марина Владимировна неоднократно говорила, медицинское заключение от медицинской организации, потому что, как уже Марина Владимировна сказала, это основной документ, позволяющий обучаться на дому. Не в образовательной организации, а именно на дому. То есть медицинская организация пишет, что ребенок не может, да, посещать по каким-либо причинам образовательную организацию, в связи с чем необходимо рекомендовано, да, прохождение обучения на дому вот по таким-то, таким-то, таким-то показателям. А далее обязательно договор об оказании образовательных услуг, заявление родителей, что они желают обучать своего ребенка на дому на основании вот таких-то показаний, ну или просто хотят. После всего этого следует приказ образовательной организации о том, что организовать обучение на дому вот такого-то ребенка в связи с тем-то на основании того-то. Далее разрабатывается индивидуальный план для такого ребенка или АОП, или индивидуальный образовательный маршрут и так далее, куда входит календарный график, индивидуальное расписание занятий и так далее и тому подобное. То есть, почему здесь стоит наперво, как бы всегда, заявление родителей? Потому что без заявления родителей о том, что они хотят обучать своего ребенка на дому, никакая последующая справка, которая стоит после заявления родителей на данном слайде, не имеет силы. Что бы ни писали медики, что бы ни выдавали какие бы заключения психолога медико-педагогические комиссии, какие бы договора мы с вами не заключали, но если нет заявления родителей, мы не имеем права такого ребенка выводить на надомное обучение по своему личному желанию. Ну, сейчас Марина Владимировна вам расскажет о том, где можно взять методические рекомендации, о которых мы сегодня с вами говорили.
И дополнительно к ним как раз-таки заявления различные, образцы, которые можно использовать в своей работе. Марина Владимировна, вам слово. Да, то есть методические рекомендации, да, разработанные Министерством просвещения, размещены у нас на сайте Коми Республиканского института развития образования. Во вкладке, то есть на главной странице, да, во вкладке «Сопровождение системы образования». Проходим специальное инклюзивное образование. Далее мы попадаем на нашу страничку, да, специального инклюзивного образования. Выбираем слева в навигационной панели методические материалы. И далее мы находим вкладочку, да, методические рекомендации по воспитанию детей с УВЗ. И здесь вот в самом конце размещены методические рекомендации об организации обучения на дому обучающихся с ограниченными возможностями здоровья и инвалидностью. И приложенные приложения, заявления, договора и еще там третье что-то. Да. То есть, еще уважаемые коллеги, вы можете данные материалы скачать для собственного пользования как образцы и использовать их в своей работе как навигационную книгу. То есть данные методические материалы доступны абсолютно любому пользователю, который заходит вот по данным навигациям, которые показала Марина Владимировна, и может скачать себе любой материал, который здесь представлен. Но поскольку мы говорили сегодня о методических рекомендациях, то вот методические рекомендации, к нему 3 приложения. Уважаемая Татьяна, только что сказали, сайт Коми Республиканского института развития образования. Вот посмотрите внимательно, вот здесь вот наверху во вкладочке написано, что Коми Республиканский институт развития образования, главная страница, сопровождение системы образования, специальные инклюзивные методические материалы. Хочу сказать вам вот еще что, уважаемые коллеги. Мы очень часто задаемся вопросом, почему не доходит некоторая информация, которую мы пытаемся донести через семинары, вебинары. Уважаемые коллеги, заходите почаще на наш сайт, посмотрите, сколько материалов для вас предложено. Вы можете зайти в любую из этих вкладок и скачать себе в том числе образцы адаптированных программ для любой нозологической группы. Зайти через нас на сайт gosreestr.ru. То есть абсолютно все доступно для вашего пользования. Все информационные ресурсы, семинары, вебинары, мониторинги, учебно-методические комплекты, которые можно использовать по работе с детьми с ОВЗ и в коррекционной практике. Наши методические разработки, которые мы для вас разрабатываем и выставляем на сайте. Берите, пользуйтесь, смотрите и работайте с удовольствием. Да. Ну, а на сегодня все. Спасибо большое всем за внимание. Если будут у вас вопросы, пишите, звоните. Мы с Мариной Владимировной постараемся ответить на все интересующие вас вопросы. Если сами не можем, то мы постараемся найти хорошего специалиста, который проведет семинар на очень волнующие вас вопросы. До новых встреч. Спасибо. Всего вам доброго. До свидания.